наверное, в кустах. Oh.
così. Dunque, questi fideli ad Explentis. Sto per scuotere. Qui sinistro tristis terram amqui. I luc vagabantur incerti sunt dies et noctes. In terra quorum domino quia multis eos, utiles promisit dilationem. Sto stressuos. Felis oro tumuit, armis venit pluviali. Vel focibis oida mores necne, negres tristes. Magna voce latrare canes belli cubile exalsit. Sic faciam wimpor felium et ambulato per iuga. Lantum canibus adesue felini fruncium et humilis. Valde in regno de Egypti faraoni. Obsessus cum profeta Mosi imprecari mare. Sto a... Deus Mosi, signoro. Боже, что происходит? Sed tibi erit ipse benedictus, non vivet in ignorantia sue presentia. Verbum autum Dei quod es multis sermonibus, et parum habens significatione. Так пячешься.
Да что происходит? Прячешься. Некосапе малале комплексионес. Агнус де. Thank you.
medido ushikti. Что is on? Нежесть. I'd wear a hat and trousers on. Bayonets, we wear Huna. Заперли с той стороны. Если бы меня где-то ждала девушка. Что тут сказано? Lad.
Кристон, э? Бихалера рода! Много добычи. Нужна дружина. Накормим же ворона! Эй, сюда! Мне тут нужна помощь!
Эй, подойди-ка сюда! Эй, я сам не справлюсь.
сюда, на помощь! Хватит! Идем на корабль! Сюнин.
Ibien campo into septimo. Скажи, что там впереди. It shall on to nebe avoy of the misa, and wena that root ye hendisi. Omnes nostas sapiens nubus, vide collecta supra in terra atheres, et locustus est chateo. Thank you.
Duced vos in terra epronisa, in tua erit anima domini, mea percussis. Sit tibi erit ipse benedictus. Сюнин, укажи путь. Эго сум веридэ, ква танту амаль эквиэрикит, ма адвасо хокату. Hankantoria me Смотри, Сюнин. Thank you.
Cum magna voce latrari canes belli cubile exarsit. Sic facie... Tacque motorumque Christi fidelium explentes, qui sinistra tristis terram atque, iluc vagabantur incerti sub dies et noctes, in terra quoram domino quia multis eos, Lord, what assume thine montagnes, Fandian? Saltur, Serg Ildus Slavus, Mar Hunnet. Donne desse Alderman before, ye mans to hine. Use is for...
sed tibi erit ipse benedictus, non vivet in ignorantiae suae providentiae, verbum autum Dei quodes multis sermonibus et parum hac. Sos est. Eligis crucis trion feria. Dimeto lungi. Ota, ota, ota! Levata ascindon strate! Laia! Help us, Biras et Estim, and not from. Help us, Trollwalk. Покажи мне все. Dominus Noster, et cia ita est. Quod est trebent officini in Asorium Pabulum, reprebient delicta patrum triorum. Fessit Dominus Noster sapiens lupus. Venite, adoremus, et ade talata mea. Thank you.
Поднять парус! Кто нас развлечет? Вот вам история, животы надорвете. Зимой, перед тем, как мы отплыли в Англию, я как-то пил с друзьями в Ставангре. С нами в медовом зале были люди из клана Ярла Барда, и одного из них звали Халли Злоязыким. Осушив 7 рогов меда, Халли взгромоздился на стол и... Я вам когда-нибудь рассказывал о том, как... В мою 19-ю зиму конунг Стюрбьорн повелел построить новый... Незадолго до отплытия в Англию я один отправился в горы к востоку от Формбурга. Искал лосей, оленей или другую добычу. Но мне не везло, и я так и не нашел ничего достойного моих стрел. Поднявшись на очередной гребень, я увидел впереди округлую гору со странной расселиной в земле, слева направо. Казалось, там была чистая вода, хотя расселина шла под наклоном. Когда я пошел туда, земля под ногами вдруг содрогнулась. Расселина раскрылась и стала широкой, как озеро. Я попятился, чтобы разглядеть, что... И вдруг с трепетом осознал, что вижу. Глаз Йормунганда, мирового змея. Да, он спит у Формбурга. И с нами прибывают его сны. О, если бы мы могли вернуться, я бы вам показал, где он. Однажды. Да, я покажу вам это место. Вот один случай из моей юности. Мать, что далой! Может, вы не знаете, но Рагнар Лотброк как-то просил меня возглавить поход в Англию. Было это 8 или даже 10 зим назад. Точнее, не скажу. Все зимы с тех пор слились в сплошную белую мглу. Но я помню, будто это было вчера. Рагнар вдруг явился в мой дом. Конечно, я принял его как гостя. Он проделал долгий путь, чтобы увидеть меня. Я налил ему меда, накормил хлебом, и он начал свой рассказ. Рагнар тревожился о своем походе. Вести столь большое войско на такую великую войну — это тяжкое бремя. И он вскричал со слезами на глазах. «Да, я хочу у тебя поучиться искусству войны. Веди нас в Англию и к победе!» Но я покачал головой. Рагнар, ответил я. Я приглашен на 2 свадьбы. Иначе бы я, конечно, помог тебе. Рагнар поклонился. Спасибо, Даг, сказал он. Хотя тебя не будет на корабле, твой дух с нами. Этого достаточно. Ставят башни и излучен редкие укрепления на мостах. Хорошая мысль, но людей понадобится много. Для язычников нет ничего святого, кроме крови и серебра. Дикари. А
Хамтуншире один риф собрал всадников, чтобы отражать набеги. А потом даны подстерегли их. Они мучили аббата, привязали к быку и стали...